Если неожиданно ваш мопед или мотоцикл перестал заводиться, первым делом необходимо проверить это исправность свечи зажигания. Снимается колпачок сам, выкручивается свеча. После того, как выкрутили свечу, вставляется она назад, и на массу надо поставить свечу, чтобы проверить, есть искра или нет. Вот можно прислонить к цилиндру, только руками держаться не стоит, так как может током ударить. И заводим. Вот, как видно, искра есть. Но если даже искра есть, не стоит искать причину дальше, все равно не заводится. Не стоит искать причину дальше, так как может быть со свечой такая вот проблема. Вот, как бы искра есть, но тем не менее не заводится. В свече может быть нарушена изоляция, и сама свеча будет шить на массу. То есть искра будет некачественна, это будет недостаточно для воспламенения топлива. Если в свече нарушена изоляция, то она уже считается негодной, хотя искра может быть, и она может идти вот именно на корпус сюда, на массу. Такая свеча негодная, и стоит заменить ее, а не искать сразу дальше причину там в карбюратор лезть, настройки, смотреть топливо, а просто заменить ее на новую. Новая свеча. Потому что многие сталкиваются с такой проблемой, искра вроде бы есть, а мопед или мотоцикл все равно не заводится. Вот так. Не всегда, когда есть искра, свеча исправна. Так что всегда возите с собой, особенно в дальнюю дорогу, это запасную свечу. Мопед должен заводиться всегда с полуоборота. Вот такие пироги.